Очаровательно, правда? Не обратил внимания. Это потому, что вы не француз. Вы самый американский француз, что я видел. Я люблю свободу, Монами. Рыцарь должен обуздывать свою страсть. Без страсти, месье. Человек не может драться. Мы деремся не с людьми. Люди, полукровки. Какая разница? Вивля Либерте! Персиваль. Странно. Идемте. Наконец-то. Маркис, вы сыграйный на тот вход. Я зайду с этого, поищу оставшихся беглецов. Сэр. Oui, Командование всем рыцарям в районе Мейфер. Полиция завершила оцепление опасных районов. Наблюдение с воздуха продолжается. Мы сообщим вам, если заметим сбежавших пациентов. Принято. Я в машинном зале. Мы с Лафаетом решили разделиться. Уй, пока я не встретил сопротивления. Я знала, что приду первый. Не забывайте, молодость сила. беглецов полукровка. Так, и а не он один. Мадемуазель, вы рядом с ним? Прохода нет. Не смогу до него быстро добраться. подтвержденная цель. Гадите, Что? Я... Что такое? Почти всех перебил. Последний сбежал. И крайне нужен разрядник. Я попытаюсь догнать его. А вы двое отрежьте ему путь. Поняла. Það er slík. Все целые. Да. Персиваль, здесь угроза устранена. Хорошо. Мне удалось поймать полукровку. Встречаемся на рынке. Принято. Идем. Сэр! Сэр! Что нам всем делать? Вестминстер, катакомбы. Разберемся позже. Сэр Персиваль. Так и думал, что орден королевских рыцарей тут замешан. Были основания ожидать нападения повстанцев. Элементарная логика. А раз так, вот весьма любопытная вещь. Уайт -Чеппел. Это косвенная улика. Но все же улика. Косвенные улики бывают очень коварны, сэр Персиваль. Вроде указывает на одно, но с другой стороны оно столь же неопровержимо. Будет указывать на нечто абсолютно противоположное. Прошу вас, поделитесь с нами своими мыслями, комиссар. Сопротивление и все убийства Джека Потрошителя. Угу. И это? Вам не странно, что чепал оказался в эпицентре недавних событий. Нам важна каждая улика, понимаете? Совет будет через два дня. Окажите нам честь и поведайте о своих находках. Тогда встретимся в Вестминстере. Сюда, сэр! Прошу прощения. Где вы были? Задержался в дороге. Мол, генераль, а что с полукровками, бежавшими в Гайд-парк? Их надо найти. Нет. Но наше дело их преследовать, месье. маркиз, мы не охотимся за англичанами в новом свете. Ваше рвение похвально, но сейчас неуместно. Уимон, oui, генераль, последую Сэр вашему совету. Надеюсь, вы понимаете, что пока это остается делом полиции. Конечно. Что-то не так. Преступный мир от Чепала не раз помогал скрыться повстанцам. О том я и думаю. Откуда столько полукровок в бедламе? Придется выяснить самостоятельно. Комиссар Дуэль сказал, теперь это дело полиции. Рыцари не отдают свои полномочия бюрократам. Персиваль прав. Мы должны сообщить об этом совету. Минули столетия. Но наш орден продолжает нести свою священную миссию.